Фу, какая гадость, понял Привет, Краснодар. Здравствуйте, Крым Горосаки. Краснодар же написано. Ну написано, на заборе тоже много чего написано. Не читал, я, знаете, заборную прессу не читаю. Я понял. Крым Горосаки, воз не по теории. Хотите, верьте, хотите, нет? Я знаю, не где, я знаю, где город Саки находится. Я раньше там, ну, не бывал часто, но проездом бывал. Кстати говоря, может, вы мне расскажете происхождение названия города? Потому что часто слышал всячески нелицеприятные ассоциации названия города Саки. Ну, это грязи у нас такое. Там... Я не знаю, честно говоря. Ну, происхождение. Это крымско-татарское, греческое, ну, откуда? Нет, нет, нет. Никак не крымская, татарская. Может, греческое. Дальше, подальше идет. Но я, честно говоря. Не знаете, да? Не могу сказать. Да, как-то надо будет изучить это дело. Ну, думал, может Сейчас человек пришел, ну, вот так вот. Как пришло? В смысле, Черноморский флот? Нет, я имею в виду что приехавший сюда в Крым. А. Ну, хотя я как бы, уже давно приехал. Но... Не, ну, замещение населения оккупированных территорий характерно, в принципе, за, для подобных режимов нашему. Это ничего удивительного. Ну, да, с Венецкой области я приехал. Поэтому я поэтому и говорю. И живете в Крыму. На референдум да. ходили? Конечно. А, так вы с другой стороны, вы трофейный. Нет, я православный христианин. Так я и говорю, трофейный. Православный христианин. А почему тут православный христианин? Вы гражданин какой стороны Верующий человек. Я знаю, почему, откуда и из-за чего. Почему, откуда, из-за чего, что? Почему происходит? А это знают Потому только. Что это знают от только... Бога поэтому так и Это знают только верующие люди, да? Так и вы вам ничего это не мешает. Подождите, от, и, Бог, и от Бога отвернулись, и поэтому началась война между Россией и Украиной. А кто отвернулся от Бога? Россия или Украина? Я думаю, что больше Украина. Ага. Потому что любая революция против закона избраны власти это восстание против Бога. Так Ленин приходил к власти. Ага. Сатана тоже. Сатана. Вот. Тут, тут с вами кто не поспорит. Сталин, Сталин тоже сатана, да. Ну, это тоже. Я думаю, что в аду он тоже. Ну, конечно. И это Владимир также Владимирович стал. будет в аду, я думаю, точно так же. Ну, уже. Владимир Владимирович, это уже под вопросом. Как под вопросом? Он разве ну, не он в результате, вот не он в результате вот революционных он. событий пришел к власти? Как хотите, так и думайте. О, а что Господь, тут думаю? Да. Я про Господа говорю. Это все лидеры. Один от Бога, другой не от сатаны. Ну так он Потому же, что... так он же от сатаны. что не так и бывало. Все. Ну, скажите, что Зелен... Люди, вот во посмотрите, время революции... Зеленский же это пришел не сатаны. во время революции, а Путин во время революции. Еще раз он говорил. Путин пришел нормально. Как нормально? Мы а за него голосовали. Как это? Пришел президент Борис Николаевич Ельцин и сказал, вот мой, значит, наследник. Перед этим были перевороты и все остальное, mm -hmm. все вот такое. Да, вот правильно, и я же об этом говорю, революция. И в результате вот этих вот ступенчатых движений пришел к власти Владимир Владимирович, так сказать, сам. Когда последний раз? В какую церковь ходите? Что? В какую церковь ходите? Когда Благовещенский выходит? собор. Вам о чем-то говорит? Когда последний раз исповедовался? Час назад. А, исповедовался? Не помню. Да, по грехах так я же не грешу. Исповедуйте, что? Исповедуйте, что, исповедуйте, что же мне исповедоваться? Читайте Евангелие, угу. законы, житие святых и Библию. А вы знаете, а, а вы знаете, как ему... Да-да-да, смерть да. смертью битвы умрете. Битвы. Я все это читал. Смертью умрете за грехи свои. Это все понятно. Все. А подожди. Я все же хотел, чтобы он сказал. Сегодня я сегодня же буду. еще не все сказал. Подождите. Ну куда вы? Ну, ну, а это уже как хотите. Я вам как представитель Я, я, я вам сказал. как представитель Божьего сословия хочу поведать. Представитель сатаны, пока вы сатане служите. Я 38 лет сатане прослужил свою жизнь. А сатана существует? Знает. Кто? Сатана существует? Конечно, существует. Где он? Во вечности, душ, как каким, Господь Бог. Он до поры до времени существует, по воле Божьей. Согласен. А как зовут Бога? Это уже вам... Богом можно по всякому называть. Не, ну здрасте, это у Сатаны, а, мы... это у Сатаны может быть множество имен, потому что он прикрывается под разными личинами, а у Бога не может быть множество имен, потому что Бог есть свет, Бог есть правда, а у правды только одно да, имя. Бог есть правда, Бог есть свет, Но... Бог есть любовь. Ну, Бог есть любовь, правильно? Как зовут Бога? Ну вы же православный. А вам... да. Ну вы же православный человек, который ходит Я в храм. Знаю. Кому это же вы поклоняетесь? во мне в нашем иисусе христе так так иисус христос сын да, Божий, Моро, правильно Моро, а Моро, бога сын. вот бога который родил все. иисуса христа как я зовут то вы что хотели уже все сказали иисусе, сына нашего, иисуса христа, спасение наше. вопросов нет я с этим абсолютно согласен <свят> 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 обсуждали понимаешь с человеком, достойнейшим человеком из Крыма, вопросы богословия. Богослову? Богословия, да. Ну, что это значит богословие? Ну, различные словесные обращения к Богу в виде молитв, в виде ритуалов различных. И что интересно было? Да вот пытался его все как-то расспросить, расспросить, а он мне все какие-то лозунги, лозунги. Спрашивал, как Бога Бог. зовут. Не сказал. Ну, Бог и Он и есть Бог. Ну, Бог, Бог. Бог это же общее, так сказать, слово. Это же не имя. Нет, Бог есть Бог. Нет, у Бога Бог. У, у, у каждой Бога, страны у Бога... Бог Он единый. А, ладно, значит, у нас Бог делится по государственным, да, признакам, судя по всему. Ладно. Извините, не так сказал. Слава Богу. Как бы Слава Богу. Бог, Бог. вот, вот всегда уважаю у людей, Бог которые. У каждого в плане. Бог у каждого в плане. Тоже хороший вариант. А у вас какой бог? Я агностик, я человек неверующий, я агностик. Ну, как у, вас бог? как у вас бог? Я же говорю, я человек неверующий, как у меня могут звать бога, а, а ты, если ты я человек не неверующий? Вер... Да. Все, я понял, а смысл тогда разговаривать об этом? Ну, почему бы не поговорить? Интересно ну, же, смысле, да. Тема уже интересная. Если вы неверующий, значит, вы атеист, правильно? Абсолютно не обязательно. Почему? Потому что вера в отсутствие бога – это тоже вера. А во что вы верите? Я, я сомневающийся, понимаете? Ну, какая разница? Ну, есть разница. Я ищущий, так сказать, метущаяся русская душа, понимаете? Все, я понял. Ну, и что вы, цель какую ведете? Цель? Просто беседую. Да. Ну, ладно. Я бы сказал, допрашиваю верующих. Ну... Я верю. я верующий. Я верующий да. Как зовут вашего Бога? Бог не зовут. Зовут, зовут. Как вашего зовут? У меня нет Бога. Как других зовут? Разному зовут. Ну, например. Ну, все зависит от религии. Как зовут Бога христиан? Ну, например. Ну, ну например. Аллах, например. Будда, например. Дальше. Будда, например. Дальше. Кали, а например. Будда, Кали. Перун. Кали? Сварог. Угу. Сколько вам еще угу. именно назвать? Угу. Зевс. Угу. Угу. Это мифический. А ваш бог не мифический. А ваш нет? У меня нет бога. А, у вас нет Бога. Угу. Ну а смысл? Смысл, Смысл? Просто нет и все. Смысл разговаривать об этом? Которое... Но, Что... но у вас-то есть Бог? У меня в душе есть, конечно. И как его зовут? Бог. Ну да. Эй. Ну это типа эй. Почему эй? Не знаю, почему. Да ладно, могу вам подсказать. Давайте. Ну может Давайте. там Светлана может, вашего бога зовут. Владимир может. Нет? Нет, так бога не называют. Не называют. У нас просто бога. Боже. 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 То есть, вы обращаетесь к Богу, а так он вас не слышит? Это же должность. Бог – это как должность, понимаете? Вот как президент. Вы же не обращаетесь к Путину mm -hmm. «господин президент», вы же говорите «Владимир Владимирович», правда? Ну, я к президенту не обращаюсь. А вы обращались? Ну, бывает, да, по службе мне иногда приходится. Mm -hmm. Понятно. Я так пишу президенту Российской Федерации Владимира Владимировича Путину. Я же не пишу президенту. Ну, Я же знаю, как его зовут. А он же нам не спослан Богом, в которого вы верите, или нет? Путин Богом? Ну, так же говорит религия. Всякая власть на земле не спослана Богом, или вы такой себе верующий? А, например, или вы не читали вы не Библию? Нет, про Путина там нет ничего. Там есть про власть. А про власть и что там про власть? Что всякая власть э, земная неспослана с небес Богом и имя указано. Mm -hmm. И что? Вот мне всегда нравятся вопросы, что он меня ставит в тупик и все. Причем здесь Бог и президент? Бог совершенно не Бог. виноват. Бог совершенно не виноват. А? Это я вам точно говорю. Бог абсолютно ни при чем. не причем. А не причем. А в ваших религиозных э, верованиях есть какие-нибудь устои, постулаты, заповеди, вот что-нибудь? А заповеди в нашей Вере? Я же не знаю, какой вы вере принадлежите. У вас же на лбу а не написано. Какую ну, русская вера в какой вере? Не знаю. 30% наших сограждан мусульмане. Остальные? Остальные разных верований. Большинство христиане. Например. Ну, и какой? Я не знаю, какой вы. Блин. Вера по национальным признакам не распределяется, как мы с вами уже выяснили в начале нашей э, с вами ага. Великосветской беседы. Я веру, веру. Верую в Бога. И как его зовут? И... Бога? У него нет имени. У него есть имя, вы просто его не знаете. Это же, нету это имя. же легко нету признать. У него имени. Есть у него имя, как у любого Бога есть нет. имя. Нет, у него имени. Загрешен, грешен вы. У каждого вы, вы, каждого вы грешный, вы грешный человек. Свое обращение к Богу. У вас Владимир Владимирович, судя по всему. И Богу. я, когда молюсь, о Боже, Спаси и сохрани, или еще что-нибудь такое. Или еще что-нибудь такое. Боже, о, Боже, спаси и сохрани, или еще что-нибудь. Хорошее вас молится. Правильно. Ну, извините, как я хочу, как я хочу, так я и молюсь. Тут, Правильно? тут, да, тут да. Но надо, чтобы же услышал. Понимаете? Когда вы выходите на улицу и кричите Эй, спаси и сохрани. Как-то грубо. Не кажется ли вам? Когда я выхожу на улицу, я не хочу Эй, спаси и сохрани. Правильно. А скажите, сатана, он существует? Сатана. Ну, дьявол. Конечно, есть такой. Есть. А его как зовут? У него имя есть? У него разные имена. О, смотрите, значит, у него есть имена, и вы их знаете. А у Бога, вы считаете, имени нет. Как оно так? А потому что мы грешны. Это точно. Тут, тут с вами не поспоришь. Даже я, человек не очень верующий, грешен, грешен. Ну, а если вы грешите, почему вы грешите? Потому что вы не верующий. Вы грешите к чему? Нет, ну если, вы бы, я не греш... верующий, если вы, бы я был верующий, если бы я был... Нет, подождите, вы грешите к своей семье или к своим детям? В жизни я грешу. Знаете, ли, курю, употребляю бранные слова. Это грех. Употребляю Это грех. Бра... бранные слова. Ну конечно, в... Это конечно, грех? Конечно, написано же в Библии, возлюби ну, ближнего, как ну, себя значит, самого. Ну, значит, вы же не слушаете вы... мой ответ. Какой... Значит, получается, вы верующий? Ну почему? Я просто знаю некоторые устои э, разных религий, и знаю, что в некоторых религиях это вредить своему здоровью это грех. Это грешно. Курить и ругаться это некрасиво. Скверно... Сквернословие это, это грех. Курить это вредно, ругаться это некрасиво. Нет, что вы это грех. А курить вредно, а поэтому и грешно, поскольку вредить своему здоровью это грешно. Не знали, да? Кто из нас более осведомлен в религии, вы или я? Ваши же, ваши же религии. Вы атеист? Вы атеист, наверное, более... Я не атеист, я вам уже говорил. Атеист – это человек верующий. Это человек, который верит, что Бога нет. У меня такой веры нет. А какой веры у вас есть? Какая у вас вера? Я же вам сказал, я человек сомневающийся. В миру нерелигиозным. Это называется агностик. Как еще раз? Ну, да, я понимаю, это очень сложное слово. Нет, ну, конечно, сложно. Я первый раз слышу такое. Агностик. Агностик. Агностицизм. Правильно я сказал? Правильно я сказал? Да, да. Что это значит? Еще раз. Ну, я же вам только что ну, более. пояснил. Человек, сомневающийся в... Существование Бога, ищущий доказательств существования Бога. А вы как бы разбираетесь? Я как, бы, я ну, как вы, бы… Вы агностик, правильно? Вы агностик? Угу. Я сказал, скорее всего… Вы… Сказал скорее всего, Че? сказал, скорее всего, меня можно назвать агностиком, да. А, агностик, аг... диагностик. Диагностик, диагностик. Очень, очень тонкая шутка. Нет, я, я... Очень нет, тонкая нет, шутка. Кстати Нет, говоря, кстати того, говоря происх... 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 происхождение не... слов... Вы неправильно, не... вы неправильно не услышали, вы неправильно меня не услышали. А, да, ну, можно. Агно... Агностик, я, я uh -huh. спросил. Uh -huh. Агностик. Uh -huh. Да, да, я слушаю вас. Правильно? Вас. Да. Агностик, правильно слово? Я уже пять раз повторил, да, правильно. Все, я понял. Агностик. Получается, он не верит ни в одно, ни в другое, правильно? Но, он как бы выискивает. Доказательства. По... Доказательства, правильно? По литературе, да, как бы и то, что. Почему? Там, может, Не быть, обязательно бабушка. по литературе, возможно, в науках. Но... Возможно, ну, если обобщить, то, наверное, да, по литературе. Но, ну, политистов. бабушка, вам же говорили что. Ну, бабушка вам очень наше читала. Я, простите меня, в силу определенных жизненных обстоятельств. Бабушек своих очень плохо, бы. очень плохо помню. Я был еще очень маленьким. Мама, очень, очень, мама очень, мама очень, о, мама, очень читала. Э, нет. Все, я понял. Короче, вы дедомовский? Нет. У вас не было ни родителей, ни бабушек. Нет, у меня были бабушки и дедушки, не дедомовские я. Но мама мне очень наш не читала. Бабушка. Бабушка тоже. По крайней мере, я об этом не помню. В смысле, не помню, когда у вас бабушка... Ну, я не был совсем маленьким, когда, все мои, баб... э, когда все мои бабушки подростки. ушли в мир, иной. А, но... Пони... Я, я был я, совсем я помню, маленьким. Ну, я все, все, я понял. Вы в таком возрасте, что, что у вас бабушки, в то время уже... Да, знаете, ли, голод, война, все эти вещи. У -у -у. Все, я понял. Ну ладно. А вы где да. живете? Город Ула. Какой? Город Ула. А, Тула. Туляк, так сказать. Ну, живусь, да, в Туле. Родился, нет, не в Туле. А где родились? Это важно? Нет, интересно. Это Ямал. Ямало-Ненецкий автономный округ, да? Ну, да. Газ, нефть. Возможно. Кто вы по специальности? Инженер именно по газонефтедобыче? Конечно, нет. Нет? Ну, машиностроитель, энергетик. Нет, конечно, нет, конечно. Я такой слабый, слабый, слаботочный систем. Слаботочных систем. Надо будет инженером человеческих душ, понимаете? Возможно, да. Ко мне вопросы имеются? Имеется. Слушаю вас внимательно. Смысл, разговор обоих. Ну, мне понравился разговор с предыдущим собеседником. Он был менее интересен, чем с вами. Собесед... Собеседник, понятно, собеседник, да. собеседник был упоротый. Знаете ли, вот упоротый, религиозный фанатик. Вы нет, вы явно человек. Ф вот слово, слово фанатик интересно мне. Ну, что тут интересно. Фанатик, он и есть фанатик. Ну, вот фанатик. Вот что значит фанатик. Ну, человек с Фанатизм. человек с определенным. Фанатизм от ошиб... своей Фанатизм своей религии или как? Ну, можно и так сказать, да. Человек, э, пытающийся разобраться не в собственной религии, не в собственных чувствах, а э, загруженный файлами э, религиозная пропаганда в данной ситуации религиозной. А что у нас с пропагандой, как религиозная? Ну, что нет, у нас в церквях религиозная пропаганда. Ну, в плане кто хочет, то цех. да, ну кто, здесь, но кто, кто ходит, там, кто пропаган. ходит, иногда попадает под влияние. Помните, как у э, Ильфа и Петрова, Ксюн захмурили? Самое интересное, вот интересно, что вы задали вопрос, а ответ, ответ слушать, а ответ слушать вот а не того, хотите? Что... А, ну давайте я вам. Послушаю. Это ведь короткий ответ. Помните, как у Ильфа и Петрова, Ксюн захмурили Козлевича? Нет, я такого не слышал. Ну вы не читали Ильфа и Петрова? Золотой теленок. Ну да, слышал. Ну, помните Козлевича, который на антилопе гну ездил? Ну. Ну, и как его Ксен захмурили. Это же пропаганда. Так все сложно, а? Инженер человеческих душ.